Thank you. Очень рад принимать вас на территории нашего района. чтобы вы чудесно провели время не только на соревнованиях, но и вечером. Ну и пусть победит сильнейший. Мы за вас всех болеем. Почує рідний край, пісню гарну серцем милу добрим людям співай, як у нас на Україні з діланих літучих, так у нас на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі І пісень Потрясающее мероприятие. Проводится каждый год. Вы видите, какие лица и настроения у нас, чиновников, районного масштаба, представителей городов. Сейчас будут соревнования, вы поснимаете соревнования, увидите, как они борются за победу. И естественно, в таком ритме, в котором живут чиновники, ну, наверное, и все остальные граждане нашего нашей области, не позволяет им в достаточной мере думать о том, что нужно заниматься физкультура и спорта. О проведении таких мероприятий мы их втягиваем, они сами втягиваются, вокруг люди втягиваются. Все-таки здоровый образ жизни, жизни должен быть нормой для любого человека. У нас было 27 место. К сожалению, в 2010 году, когда мы выступили, приехали, знаете, на соревнования. И так, главное участие, там был другой принцип. В прошлом году, если вы были, мы здесь же в этом зале ставили задачи, и уже 13 место. Они начали, кроме подготовки к этим соревнованиям, они готовят в своих командах кандидатов, которые поедут уже от сборной Харьков в Алушту, где будет чемпионат спартакиада всеукраинская. За ним уже начинают заниматься селекцией, отбором, тренировками больше. То есть это все стимулирует их заниматься не краткосрочно, вот только к этому дню, а системно в течение года. И многие главы, и многие мэры городов стимулируют это. А вы бы сами хотели бы в организме? Я с удовольствием. Ну, на сегодняшний день я с удовольствием плаваю. Ну, без соревнования а сам с собой по времени на велосипеде катаюсь. Ну, пока и все, футбол Мне уже. И... Не, ну это не вид, это не спорт. То есть плаваю и катаюсь на велосипеде. Это я делаю с удовольствием.